Сань, один вопросик. Если к тебе обращается человек на Freelander 2, скажем условно, да, он говорит: Александр, у меня сзади что-то стучит. Ты как механик с опытом, что ты можешь предположить? Что это может быть? Либо стойка стабилизатора, либо левая, либо правая, либо амортизатора. И только амортизаторы и опорники? Да. А стойка стабилизатора? Ну, стойка стабилизатора. Помимо этого? В смысле? Ну, помимо этого, есть что может случать? Больше ничего там не может случиться. Понял, спасибо. Если человек вдруг к тебе обращается на автомобиле Freelander 2 и говорит: Павел, у меня сзади что-то стучит, твои предположения, из сервисной практики и твоего опыта. Амортизаторы, А еще что-нибудь? стойка стабилизатора. Еще что-нибудь? Опора верхняя на амортизаторе. Итак, господа, вот как вы уже поняли, три механика ответили практически одинаково. Собственно говоря, если это модель Freelander 2 и вас беспокоит стук сзади при проезде неровностей, и стук этот исходит из ходовой части, то, скорее всего, это будет либо амортизатор, либо опора амортизатора, либо стойка стабилизатора. И сегодня в нашем сервисе есть именно этот автомобиль, на примере которого я смогу вам более точно, так скажем, предоставить информацию, чтобы вы могли для себя иметь понимание. Да, мы прекрасно понимаем, что модель Freelander 2, она весьма-таки известная, весьма-таки старая, ей много-много лет, и многие вопросы на эту тему раскрыты. Но при всем при этом, повторимся, ничего страшного, каждый день кто-то из вас покупает себе первый раз Freelander и сталкивается с этим в первый раз. Поэтому именно для того, чтобы у вас было полное понимание, мы сейчас покажем наглядно, что это такое и о чем говорили мои коллеги. Итак, вот и наш главный герой, модель Freelander 2, на котором сейчас поменяли два задних амортизатора и опорные подшипники. Значит, что это такое и как проявляется неисправность? На самом деле, эта неисправность весьма-таки известная. Значит, это два оригинальных амортизатора. Автомобиль рестайлинга. Это говорит о том, что это 2012 или 2014 год. То есть диапазон с 12 по 14 точно, я не знаю, не смотрел. Но, значит, показываю, как должен работать абсолютно нормальный амортизатор. То есть мы вдавливаем шток, и шток должен подниматься плавно. Таким образом происходит гашение колебаний. Еще раз повторяем, что амортизатор предназначен для того, чтобы гасить колебания. Пружина же имеет абсолютно иной, так скажем, смысл. Она именно работает как демпфирующий элемент. Значит, вот этот амортизатор, он неисправен. Вот, обратите внимание, кстати, буквально только пальчиком нажал, и он провалился. Он остается внутри корпуса самого амортизатора. А также, господа, как вы обратили внимание, он, соответственно, течет, и течет уже весьма-таки давно. Поэтому вот такой амортизатор, он может издавать грохот, может издавать стуки, и такие амортизаторы необходимо менять. Значит, о чем говорит завод-изготовитель? Точно не помню, честно, правда говорю, точно не помню, только сейчас ко мне пришла эта мысль, но, по-моему, из моей сервисной практики многолетней давности я помню, что завод-изготовитель регламентировал замену двух амортизаторов в случае выхода неисправности одного, двух, если пробег, общий пробег, так скажем, автомобиля составляет, и разница между ними не менее, в районе 90 или 100 тысяч километров. Вот точно не помню, если кто-то знает, поправьте меня, напишите об этом в комментарии. То есть, грубо говоря, если у нас пробег на автомобиле там менее 100 тысяч, то как бы якобы можно поменять один амортизатор. Если же более 100 тысяч, то необходимо сразу менять два, иначе их производительность будет разная. Но это всего лишь теория, а мы рекомендуем выполнять сразу пару амортизаторов на одной оси, в случае, если вышел хотя бы один из строя. Итак, самая первая, наиболее распространенная проблема на модели Freelander 2 – это задние амортизаторы. Значит, они текут, они стучат. И для того, чтобы их поменять, недостаточно использовать только сами амортизаторы. Значит, о том, что еще можно стучить, то, о чем говорили наши ребята-механики. Это вот такая вот опора. Значит, данная опора аналогично может издавать посторонний грохот, поэтому при установке новых амортизаторов, как правило, всегда устанавливаются две новые опоры. Выглядят они вот таким вот образом. Эти две опоры прикручиваются к кузову вашего автомобиля, а, соответственно, она устанавливается в верхней части вашего амортизатора. То есть, если эти опоры не менять, велика вероятность того, что при установке новых амортизаторов стук сохранится. Он может поменять свой характер, но стук будет. Поэтому по умолчанию всегда меняются опоры вместе с амортизаторами. Помимо этого также меняются вот эти резинки, на которые устанавливается пружина. Ибо пружина тоже может греметь. То есть я вам сейчас ее, скорее всего, не достану, но выглядит она вот таким вот образом. И она значительно отличается от вот этой, так скажем, резиночки, ввиду того, что этот амортизатор тек, и эту резину просто-напросто разъела. То есть вот такую прокладочку резиновую под пружину устанавливать уже не совсем корректно. То есть это будет неправильно. Поэтому помимо двух амортизаторов, как правило, всегда, давайте, наверное, так как он у нас больной, оставим вот в таком положении. Еще раз обращаю внимание, что он не вылезает. Значит, помимо двух амортизаторов всегда меняются еще резиночки под пружины, два опорника и так называемые пыльники. Пыльники штока амортизаторов, без которых они долго ходить не будут. Соответственно, на ней устанавливается вот такую часть для того, чтобы
так скажем, сохранить поверхность рабочего стока, защитить его от грязи, для того, чтобы грязь не попадала. Значит, отбойник и верхняя резиновая прокладочка остаются прежними. И давайте я вам покажу, где они установлены и как они выглядят. Значит, резиновая опора выглядит вот таким вот образом. Вот она установлена наверху. Она остается старая, а также отбойник внутри пыльника тоже остается старый. То есть, по сути, два элемента остаются старые. И еще раз повторим, что ставится новый амортизатор, новая опора и, соответственно, резиночка под пружину. То есть это те элементы, которые необходимо установить новыми вместе с амортизаторами. Ну, а теперь, скорее всего, у вас возник такой весьма интересный вопрос. Слушайте, а помимо оригинала, что еще можно ставить? Как вы успели заметить, на этот автомобиль ставятся амортизаторы производителя Bilstein. А мы, конечно же, грубо говоря, не то чтобы рекомендуем, но мы все-таки приверженцы к оригиналу, потому что, оригинал, так скажем, это как эталон, хотя многие сейчас меня поправят и скажут, что Land Rover сам не делает амортизаторы. Да, кто-то для них поставляет. Вопросов нет, но есть опыт, есть сервисная практика. Признаемся вам честно, что Bilstein мы ставим не так часто, как правило, мы ставим, если аналог, то это Каябы, и по ним как таковой рекламации нет. То есть люди ставят и ездят. Поэтому, что касаемо нашей сервисной практики, то можно смело заявить, что если вы не хотите ставить оригинальные амортизаторы, то Каябы весьма-таки хорошо себя зарекомендовали. Далее, переходим к второй неисправности, это стойка стабилизатора, которая находится у нас вот здесь. Значит, стойка стабилизатора — это весьма-таки, так скажем, простой элемент, это косточка в простонародье их называют. Соответственно, она прикручивается одним креплением к амортизатору, а вторым к стабилизатору. Вот эти косточки также иногда могут греметь. Ну, а они, соответственно, стоят небольших денег. Это, как правило, расходный материал. И здесь уже ставить оригинал, либо не оригинал, решение, конечно же, остается за вами. Но мы, опять-таки, рекомендуем ставить оригинал ввиду того, что, нельзя сказать, что на модели Freelander 2 это частая проблема. Часто это, скажем, здрасте, ваша, да, машинка? Вы не против? Вы не против? Скажите, пожалуйста, кстати, вот такой вопросик. Вот вы сейчас меняете задние амортизаторы. Какого года ваш автомобиль? Он у меня, по-моему, 14-го. А вы у него единственный владелец? А какой у него пробег? 83 тысячи. То есть, получается, автомобилю 6 лет, 83 тысячи, и мы получили вот такой... Вы амортизаторы ранее меняли? Спасибо вам большое, я надеюсь, это будет полезно всем остальным. Это хорошо или плохо? Вы знаете, да, в принципе, я бы сказал, где-то плюс-минус стандартно. Ну что ж, господа, только что вы стали прямыми случайными свидетелями, как и я, вот этого нашего прекрасного диалога с владельцем вот этого автомобиля. 2014 год, пробег в районе 80 тысяч, амортизатор вышел из строя. Человек ставит амортизаторы Bilstein, и, скорее всего, они его не подведут. Но еще раз повторюсь, что амортизаторы Каябы зарекомендовали себя весьма-таки неплохо. И это не реклама, а всего лишь навсего наш опыт, наша сервисная практика. Первая проблема, наиболее распространенная по причине стука в ходовой части задней оси модели Freelander 2, это амортизатор. То есть амортизаторы, как правило, стучат чаще всего. Вторая неисправность, которая может также приводить к стуку в ходовой части задней оси, это опора амортизатора. Ну и третья, наиболее распространенная, это, соответственно, стоечка стабилизатора, которая у нас устанавливается вот в этой части с двух сторон, как с левой, так и с правой. И, кстати, стоит заметить, что амортизаторы на автомобиле Freelander 2 левый и правый разные, то есть они не взаимозаменяемые, чему свидетельствуют вот эти надписи на этикетках PL и, соответственно, PR. То есть это, конечно, маленький нюанс, но при всем при этом я надеюсь, что эта информация будет полезна для вас. Ну что ж, господа, давайте, наверное, на этом этапе подводить итог нашего видеоролика. Я понимаю, что Америки абсолютно никакой для вас не открыл, но все же, если вдруг у вас есть иной опыт, так скажем, нестандартных ситуаций, напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Мы надеемся, что эта информация будет полезна не только нам, но и последующим читателям, кто интересуется стуком в ходовой части задней оси модели Freelander 2. Ну, а я на данном этапе с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, не забывайте про наш Инстаграм. До новых встреч. Пока-пока. You know what I think about it. You know I have no doubt, but baby, can you give me a minute?